Этим видео открывается отдельный плейлист на моем видеоканале, в котором я буду показывать небольшие сюжеты о деталях индийских боевых искусств, о которых я забыл упомянуть в своих основных видео. Этот ролик будет посвящен деталям работы с посохом. Первое, что хочу пояснить, почему его требуется удерживать именно на расстоянии локтя от конца посоха. Это связано с необходимостью, чтобы посох свободно проходил перед вами. Посох или копье без разницы. Если расстояние будет больше локтя, соответственно, это сделать невозможно. Еще одна важная деталь – удержание посоха. Посох мы удерживаем так, что стремимся к тому, чтобы образовывался прямой угол и запястье было твердым. То есть во время вращения не было вот таких положений. Невозможно постоянно удерживать прямой угол, но к этому нужно стремиться и обучаться именно так. Посох должен твердо удерживаться. Ни в коем случае не вот так. Так можно показывать, пояснять и демонстрировать, но если вы работаете с ним как с реальным оружием, он должен удерживаться плотно. Это невозможно делать, если диаметр посоха маленький. Поэтому, если вы обучаетесь с маленькими палочками, у вас не будет настоящей боевой техники. Рука должна крепко, плотно держать и охватывать посох. Не так. Следующий важный момент для понимания, как работать с индийским оружием, это нужно иметь представление, что не вы решаете, куда оно будет двигаться и как вращаться, а оружие вращается, вы являетесь только помощником, подставкой, как штатив для фотоаппарата или видеокамеры. То есть оружие вращается само по себе, вы только создаете условия для этого. Существует прекрасное индийское упражнение, демонстрирующее это. То есть вы видите, посох вращается в воздухе сам, я просто иду рядом с ним. Я не мешаю оружию, оно вращается само по себе, действует само по себе, я веду себя отстраненно. Но есть несколько ключевых точек, в которых я могу менять траекторию, подсказывать оружию, как ему двигаться. Здесь основной секрет кроется в самом первом движении, которым мы замахиваемся с оружием. На самом деле, если вы посмотрите, это движение делается не замахом, а по прямой линии. После которой уже может идти замах. В этом и заключается секрет. То есть с какой бы скоростью бы оружие не вращалось, если вы в момент этого вращения выдернете его из этого циклона, из центра вращения по прямой, самой короткой линии, то никакая инерция вам не помешает. Именно с помощью этого движения, выдергивания его с его траектории, мы можем управлять оружием. И менять траекторию. То есть мы одновременно меняем траекторию, и одновременно это является замахом для нового движения, при этом не возникает эффекта, что мы останавливаем оружие или прерываем траекторию его движения.